Друзья, квартира акционная, 20 метров, вот с таким видом на горы и на море. На Мацесте ровная местность, это дублеры у нас идут, здесь рыночек, полиция есть, магазинчики, безопаснейшее место. С закрытой придомовой территорией, вот с такими шикарными фасадами, алюминиевыми, панорамным остеклением. Это корзины под кондиционеры, черновая отделка, красота. Давайте покажу. И еще предложение с панорамным окном. Просто это бомба. Эта квартира чуть побольше. Смотрите, какая красота, вы стоите и любуетесь пейзажами, зеленью. Красота. Вот там, говорят, есть тропа здоровья Теренкур. Верхний, причем есть нижний, а есть верхний. И можно в город пройти через горы пешком. Но это кто любит пешие прогулки. Друзья, обращайтесь, вы знаете, кому писать. Юрий Малахов. Всем хорошего дня.